Две старых сосны обнялись и скрипят, вот-вот упадут. Их ветер стегет, их бьет снегопад. Но жить — это труд. Лесбийские сестры почти без ветвей, жилички высот. Одна упадет, и другая за ней. Но твердь не дает. Я ночью не сплю, и они о своем о чем-то не спят. Проснусь, а они уже наперебой. Ну как, говорят, щади их, ненастье, храни их в грозу и в стуже, Творец. Вот скоро и я напрямик разберу их речь, наконец.